Ну вот, нас приветствует Мариф, приветствую я, к вас, мы с вами в Конкорде. Аркадия, Конкордия, господи, прям Биошок с Борлендзом смешанный. Так, мы все продали, все, что у нас было, я продал и пистолет, нафиг надо, дробовик оставил, самое няшное, так сказать. У нас опять 3500, и мы можем что-нибудь интересное покупать. Но прежде чем покупать, давайте встретимся с Джеком. Джек встретится с Джеком. Что тут, тут квакает? Ну, отлично. Что-то мы низкие какие-то, нет? Да, что-то как-то фигня какая-то. I'm liking it, but his elevator's still locked. That's just great. I do have a recording of the Marif talking sexy to Serena, the custom bot's favorite squeeze. Nah, that wouldn't work. Well, remember that recording we got of the Marif and the geisha bot thingy? We could use that to blackmail our way in, maybe. Yahtzee, let's go find ourselves one soon-to-be outraged customs claptrap. Get that recording ready, Max. Ну, пошли найдем. А, нет, он, наверное, не тут. Так, ты за мной бегаешь, отлично. Так, что у нас тут? Ничего. Так, осторожненько. Я тут уже один раз упал. Так, ты? Не ты? You've just interrupted an officer carrying out his duty. We're here to file a complaint. Your awesome Marif's been breaking the law. We have evidence. Breaking the law? Why don't you tell me all about it? Thank you for your concern, citizen. Rest assured it shall be logged. Long live the Marif. Max, hit it. Oh, blimey, you really know how to listen to a bloke's problems. I'll give you that. You sure I can't hook you for more, physical services? I'm a bloody stress volcano right now, and I can do with the relief. You know that's not what geisha bots are programmed for. Serena, really? I'm your Marif. You'd be doing Concordia Republic. Робот гейша, я даже это представить не могу. Да и что-то как-то и не хочется. The Marif's interfacing with my Serena? No! I feel so betrayed! And according to my records, the Marif doesn't have the appropriate paperwork to engage in such activities, which kind of makes my outrage morally justifiable! Awesome! Hey, I'm with you, pal. Word is, he's got another appointment booked with Serena right now. What? Citizens, that was not... That may have sounded like my voice, but... Там что там делает? Он точно с Сиреной, а не с Егором, например. Так, что, поехали? Man, this guy just doesn't give up. This guy's so busted. Without an interorganic fraternization license, I'm gonna make his life a living hell. Механа органические контакты. Come on, elevator, let's go. Serena, I'm coming, my love. This is more like it. And here we go! To the Marif! Seriously? You idiot machine? The offices are off! Right! I'm such a kidder! Up we go! В прошлых играх можно было подпрыгнуть, когда лифт едет вперед, ну, вверх, в смысле, и улетал высоко, а здесь что-то не получается. Так, ну пошли. Пойдемте встретимся с Марифом. Тоже какая красивая пестоль. Так, ну поехали. Давай, да ладно тебе. Экскурсии нет, а мне не нужны экскурсии. Что за... Денежки. Oh,
хорошая греночка. Так, сейчас туда еще зайдем. Да. Ох, я чувствую, у меня начнутся серии все по 50 минут, ребята, извините уж. Так, чё, всё? Так, всё, здесь всё. Такое ощущение, что с джойстика играю, даже попасть не могу. Так, ну ладно. Воу. Что? А, это бумажка, я думаю, какие-то капли белые. Вот что значит испорченное... Испорченное воспитание. Так. Ух, наверное, у этого мужика проблемы. Да уж. I traced the signal that took down our systems on Helios. Guess what? It came from here. Your office. Signal? Signal. She might be doing. Where did she come from? And please, lie to me. I really want you to lie to me. But I'm not. What are you gonna do with me? Так, давай рядом встанем. Пусть у него вообще офигеет. Get the hell out of here. I've been thinking. There's a way back to Helios. I surrender. Даже не попал через стол, обалдеть. Какой же он шериф, нафиг. Сортир. Head down to Springs, I'll explain on the way. I'm gonna stay here, gonna go through the Marif stuff. We're making a freaking robot army, baby, hell yeah! Shopping list simple, some serious combat chassis and top of the line military AI to run. Word is, Springs is a lady for the AI. Hey, Mox, you know where I can build me some kick-ass robot bodies? Отлично. Будем сейчас собирать. Kill, well, everyone. I know who might be willing to scout around for hardware. Let me talk to them and будем собирать роботов, которые во второй части мы дрались постоянно. Considering he was the guy Moxie left you for? You don't like anybody. Так. В общем, делаем все то, что нам не нравилось во второй части. Так, ну поехали вниз. Это все дрянь по нам стреляет. Это ямба. Man, that laser just keeps on going. Little Miss Moxie sits on her boxy, consuming her whiskey and cake. Along comes Ms. Springs with other fine things, for that's how a courtship you make. Чего? Что за хрень была? Так. Moxie said you're up for some military AI. Big saws. Так, сейчас я наберу дополнительных заданий. Так уж и быть, я дополнительные задания буду проходить уже вне записи, а то я чувствую, вы уже с ума сходите от меня. Жестко. Дырки во льду. You fetch special ice from special place. I pay you.
Yes. Yeah, totally, lady. I'm all over this. Something так. Jack would say. Yes, he's good. You take drill now. Завистливый. Drill. Take, yes? Шикарный циан. Джек Ледовик. Get drill. Лиловая тьма. Понятно. Нет уж. Да, знаю. Угу. Взять бур. Или все-таки одну миссию пройти с вами. Я вот даже не знаю. Где бур? Ух, нифига себе бур. Специальный лед. Кошмар какой. Вот о чем я говорил по поводу Golden Token называется, да, на английском. О, у меня ни одного. А как их, откуда их достать, не знаю. Ну, кроме тренера. Тренера, может быть, потом попробую. Так, ладно. Что у нас за задание? Так, это у нас... Ага. Так, давайте тут... My grinder, Bessie, finally died, and I need to scrounge up a couple of spare parts. Измельчитель нам очень понадобится. Так. Где это? На равнине Тритона. Отлично. Берем дырки во льду и пошли. Так, вот она. Ох, блин, почему же такие красивые мне не выпадают, а? Все какие-то стандартные. Ох, и тут три задания. Кошмар какой. Ready for it? A stingray. It's all dial tech. They're not much to look. Так, это, по-моему, тоже на время. А, вот это прикольно. Лунные гонки. Ой, не хочу. But Moxie tinkered with the design, so now they jump like a skag in heat. Ну ладно, пошли. Problem is, stingrays aren't easy to get your meat hunks on. So happens that scrambler came my way. It's supposed to unlock digistructing at the old Dahl garage I'm sending you to. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. I'll fix it so all moon zoomies are stingrayed up. Так. Так, так, так. Оп. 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 О, тоже жестко. Обожаю жестко. А, я понял. Это не на время. Надо будет собрать простое оружие, тут вот белое, и продать его. Бесплатно, естественно. Так. Давайте. Опа. Денег нет. Перестарался я. Ух, я перестарался. Ай-яй-яй, фу-фу-фу. Значит, все простое оружие мы тоже будем собирать и продавать. Продавать его, продавать. Отвянь. Ух, что тут творится? Ага. Вот и все дела. Эти ящик с оружием. Давай, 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 давай. Вот оно все. Да. Да, тут я, конечно, перестарался. Осталось 20 баксов. И ни хрена. Это печаль. Так. Так.
Дополнительные учителя. Дырки во льду. Дырки во льду возьмем. Вот и простое оружие. Так, пошли. Что за хрень? А, я помню, такие же летающие фиговины в дополнение ко второму Borderlands. Что-то там Великая Охота, что ли, как-то так назывался. Так, это все не то. Это тоже не то. Ладно, пошли. Так, тут тупичок, да, у нас? Тупичок. Да. Айсен gave his special. Contain methane, ethane, and other N. Stay very cold for long time. You were quick, gave very cold and have nasty creatures. Stay cool though, hey? Nina Mitchell. Так, это, конечно, хорошо. А как я туда встану-то? Я же от этого замерзею. Вся фигня. Дополнительно... Фигня вопрос. Образцы-то откуда возьму? Good, drill look done here. Put a new place so we can get more specialized. Бури. Так, давайте-ка. Что-то мы там качали. А, вот максимальное здоровье. Good looks incoming. Jack here. Интересно, зачем бурить, если он и так жидкий? One more time. Блин. Блин. Что делать-то, ребята? Куда эту хрень стоять? А, вон она. Что-то какая-то кровь. Воу-воу-воу-воу. Что за... Ха-ха.
Прикольно. Взять пур. Ну где он? Воу-воу-воу-воу. Воняет. Something here smells bad. Don't forget about my drink. It's virtually a medical emergency. Это печаль. Либо... А? Либо дробовик. Я хочу дробовик, я не хочу винтовку. Она у меня и так есть. Поэтому мы пойдем к этому пентюху. Так, понятно, раздобыть скат. Вот эту. Так, давайте-ка, я думаю, посвятим эту часть дополнительным заданиям. Потому что на... Эту на сюжетку уже не хватит времени. О, машинки. Воу-воу-воу, что за хрень была? Машинка? Бжи-бжи, где ты? Машинка. Мне нужна машинка. Что вот ты... Fucking shit был. Понятно. Search the debris and find me the unassembler linkage. Вот это, по-моему. Should be one. They're super tough bits of kit. Everything else here is toast. No worries. There's still that second grinder. It's in an abandoned camp set up in an old train station. It's run by some feral scavs called the Boosters. If you like, you could go over there, explain I need some spare parts, they'll be all, oh, sure thing, help yourself, mate. Ha, right. I'm updating your echo now. Go kill those crook sons of taints. Это там, где мы были с вами. Это у нас там. Так, печенка Стэндона. Давайте-ка мы сходим туда. Сходим к изделию номер один. Я тоже сначала думал, что это именно то, чему нас приучил Советский Союз. Но нет, это не то изделие. Так, нет, нам не сюда. Что-то тут вылезла какая-то какашка. Слышали? У нас есть что-нибудь беленькое? Пока не прошли. Да, один дробовик, ладно. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Вот он. Что за дьявольское оружие? That looks like one of them fancy laser weapons. Let's take it for a spin. The local scavs are getting a little too pillagey of late. Давай. Добавляет электричество в ваши электролиты. Давай. See how this gun goes against them. Вот не нравится мне такой вид оружия. Я не знаю, с чем это связать, потому что, ну, никакое, как видите. Уж лучше такое. Ну, что сделать? Ничего не сделать.
учетом ее отдачи, вообще бессмысленно. Set fire to a few scabs. Help clean the place up a bit. Don't forget, you need to do it in an oxygen-rich environment. Go science! Жить 5 скагов. Пизда. Чё, он зайдёт? Зайдёт. Yes. But don't forget, lasers work best when there's an atmosphere. Собрать $5000. Ну заходи. While lasers can be fired in a vacuum, they're way more effective in an atmosphere because they set fire to things, which needs air, obviously. Try to keep up. Да ладно, нафиг. Где ты? Мы так долго будем, если всех поджигать. А, хотя чё? Иди. Это долбанок. Так, пошли еще. Нет, туда пошли. Интересно. Так, окей. Куда еще можно сходить? Ага, я нашел вас. Убью. Тихо, тихо, тихо. Так. Никак не кончилось. Так. Так и чё? Так и чё тебе еще дальше? А, понятно. Дырки во льду, понятно, измельчители. Угу. К оружию, понятно. Значит, измельчители остались. Воу. Хорошо, пролетели. Упс. Эталон. Хорошее наименование.
Тихо. Воу, тихо. Что-то жалко, что у нас никак гранатомет не появляется. Без него как-то вообще скучно. Воу, что это было? I heard you shopping around for spare grinder parts. Well, get your own. This one's totes taken. Да уж, я сейчас ее то раздобуду. Как вы без нее вот только будете жить? You were a persistent one, even when your wrists are slapped. Well, I'll have a special surprise waiting for you. Упс. Go get them, boys. Ребята, вы мне нужны? Сатана. Начинаем опять собирать оружие. Уже чисто для личных целей. Чтобы продать его. Вот она. No sign of Rooster Booster. He must have chickened out. Smash that thing to pieces and get the recombiner matrix out of it. Luckily, they're tough bits of tech too. Crap! It's tougher than I thought. А вот и турбопетух. Bingo! Just what we need to crack open that stubborn grinder. Нафига столько динамита. Где эти детонаторы-то найду? Да ёксель, моксель, шо ж вас не обойти-то? Ух ты, я далеко упал. Так. Эть. Стоять. Да. Эть. Nice. Now, get to a safe distance, set that detonator, and we'll be good to go. Разместить детонатор. That's probably far enough. Nice. Now blow the charges. Ой, господи. Хорошо, хоть мы на Луне, а то я чувствую, я бы задолбался уже прыгать. Так, с измельчением понятно. Что-то я хотел. А, я хотел. Вот это посмотреть, что такое. Понятно. Обычный автомат. О, дробовичок открылся нам. Вот это мы. О, опасно. Опасно, опасно. О, наверх надо залезть. Так. О. А, фигня. Фигня. Пошли сюда. Тут у нас очень много всякой дряни. Блин. Я постоянно пугаюсь своих копий.
Я кое-что хочу вам показать, ребята. Если я точно помню это место. Чёртовы тараканы. Так. Начаться. Что нам надо? Нам надо... Запрыгнуть сюда, по-моему. А нет, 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 нет. Нет, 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 нет. Эй, фу, давай запрыгивай. Фу, блин. Что-то я совсем, походу, старею. Постарел. Я не помню, где это найти. И места нет. Ай-яй-яй. Ай-да-да. Так, надо вспомнить. Все-таки, наверное, там стоять. Хоп, залез. Идем, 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 идем. Так, вот, вот куда вам надо. Печенка Стентона вам нужна. Приходим сюда. Тут будут у вас большие толстые враги относительно. И будет вот такая непонятная хренотень. Будет выпадать фиолик всякий. Вот так. Туда уже, по-моему, не залезть. Вам и не надо, в принципе. Предлагается посмотреть, что здесь. Ну так, черт бы с ним. А потом... Хоп! Он выкинул вас чуть выше. Вроде бы вы тут же находитесь, но чуть-чуть в другом месте. Тут нет такой прыгучести, поэтому далеко отсюда не упрыгнуть. Драться тут вроде не с кем. Мелодия странная. Пошли дальше. Это может свести с ума. Гренки всякие. Пошли отсюда. Ух, ё. Что это было, без понятия вообще, что это обозначается. Ну вот мы и вернулись. А, насколько я понял, больше телепортироваться не получится. Поэтому, в общем, одноразовая вещь. Возможно, поможет, возможно, появится возможность телепортироваться еще раз, если вы перезайдете в игру.
Вот. Ну, не знаю, я не пробовал. Вот. Собственно, такие вот пироги. Если кому интересно, пожалуйста. Так, давайте-ка еще немного пожертвуем оружием. Мы благо его набрали. Нам же его все равно надо куда-то девать. Зеленую и фиолетовую мы будем продавать, как и синюю. А это белое пока да отдаем. Так. Там я уже был. Бежим, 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 бежим. Вот. Я не знаю, что это. Какой-то черный монолит. Мне кажется, всякие монолиты из Resident Evil и тому подобное уже не актуальны, как пародия чего-либо. Поэтому не знаю, зачем его сюда добавили. Может быть, это глич. А, ну, судя по описанию на этом самом монолите, похоже, что это монолит из предыдущих частей. Кто играл в Borderlands, увидел уже такие надписи на хранилищах. Вот. Так. Ну, пошли. Эть. Да, не так уж и много беленького. Ах. Они же еще и мое оружие натырили, вот суки. Вам еще надо? Так, ладно, оружие мы отдали. Давайте сходим все-таки в Конкордию. То что-то как-то затянулась игра. Деньги и все остальные допики я постараюсь без вас пройти, чтобы не напрягать. И в следующий раз мы начнем уже проходить чисто сюжетку и как бы все. Остальные допики, если будут, то в будущем. Эти я как-то так. Так, продажи, продажи, продажи. Недорогой спортсмен. А что у нас сейчас? Так, давайте-ка начнем с тех пакетов. Ой, блин. Ладно. Это мы продаем. Это тоже продаем. А, ну, дробовик есть. Нафиг. Сейчас посмотрим хотя бы, что нам железяк предложит. Один из железяк. Так, железяка он где-то здесь должен быть.
А, он уже ждет. Ну, может быть. Йо. Хм. Прикольно. Ладно. А этот мы оставляем, дробовик, это все оставляем. А остался еще измельчитель. Пойдемте. Пойдемте. Измельчитель, я думаю, вам понравится. Заодно вы поймете, нафига я оставил два ненужных оружия. Ну давай попробуем. Looks like she's back from the dead, but we need to make sure. These babies can, if you're lucky, spit out nice shiny equipment, but you have to know what to put in them first. Kind of like a recipe. Put in any three weapons of the same quality and you might get back a weapon of a higher quality. Sweet, eh? I've got some old ones on the table over there. Use them. Так. Да, видите, все должны быть одинаковые. Oh, that sounds kind of freaky. I like it. What'll happen? С лунным кабелем не будем просто подробим. Лунный кабель, камень, видимо, дает больше приколюх. Ну, отлично. Вот он. Неплохо. Чё? Нет. Так, тоже выкинем, нафиг надо. О, 3500, отлично. Измельчителя. Так, новый лазер. Made a few frosty adjustments. I'd love to see what it does to Torx now. Another of Elpis's deadly denizens. Так. Want to give it a field test and help clean house a bit in the process? Все, я понял. Понял. Все, хватит. Так, это уже доступно. Давайте эту тоже продадим нафиг. Так, ну ладно. Все, ребят. До встречи. Пакеты. Хватит на сегодня.